Ладно, ребят, давайте последний раз. Меня зовут Сумочкин. Однажды меня укусила радиоактивная сумка, и уже как 3 года я являюсь ютубером. Остальное вы знаете. Не забудь вставить ссылку на паблик. Я снял кучу прохождений вместе с верной подругой и сделал обзор. Потом сделал его снова и снова и снова и снова. А еще делал вот так. Не хочу это обсуждать. Я в лучших комиксах, я на фури-артах, пою на стримах. И имею шикарную заставку. И странные титры. То есть я выглядел хуже. Но несмотря ни на что, мне все еще нравится быть Сумочкиным и делать обзоры. Оно и понятно. Как бы ужасно ни была игра, как бы ни было плохо, я всегда делал обзор. Ведь единственное, что стоит между ютубом и катастрофой, это я. Сумочкин лишь один. И он перед... Нет, нахуй, я уже закончил с этими желтыми хуебесами. Неужели вам так сильно нужен это? Хотите, чтобы я все соки выжил из этой бездонной бочки, наполненной деньгами из Кикстартера и Патреона? Чтобы я еще дольше задержался в постели с мистером вселенной Геймдева? Чтобы я окончательно сошел с ума от передозировки желтой ебасосиной? Ради бога, только пожалуйста. Нужно обойтись без... Не вздумай заканчивать эту фразу. Меня от нее тошнит. Ну чё, погнали? О нет! О нет! Это глупо! Бессмысленно! Не поможет! Я к этому не готов. Так ты готов или нет? Фарк Стори. Мало было насиловать наши пальцы и подрывать жопу одним способом. Нет, нужно, блядь, придумать второй способ, да чтоб позабаристей был. Включаешь его такой, прикола ради, играешь 5 минут и выключаешь к***ям бразильским. Так и появился Фарк Стори. Фарк Стори, блядь! Произошло ровно то, чего боялся Филиппе. Вместо фарк ты сказал fuck story. Так и появился Фарк из Соника и Пикачу. Или Стара. Да хватит! Правда. А Филиппе присутствовал на родах. Он как Зевс. Спускается с небес, оплодотворяет Соника и убегает обратно. Так и появился Фарк Стори. Режим, открывающийся после прохождения основной истории желтого клоуна-шизоида, потому как вам, наверное, до инсульта пи***и интересно, что за хуй-мантия происходит с нашим б***ем в его собственной истории. Начнем? Спарк отдыхает на Багамах. Че? А никого вообще, блядь, не смущает. А каким таким бородатым хуем Багамы оказались в мире Спарка? Напомню, целиком и полностью выдуманном мире, на орбите которого летает огромная зеленая хуйерга, а по земле ходят сплошные роботы-ебы. Вы понимаете, как по***й Филиппе на этот сюжет? Ему надо было просто отправить своего Чирка на курорт отдыхать, и он, сука, вместо того, чтобы придумать что-то оригинальное, свое, вставил в тупую что-то известное из реального мира, насрав на то, как оно будет сочетаться с его собственным. Вы уж простите, что докапываюсь до мелочей, но в этих мелочах кроется весь Филиппе, все его отношение к этим чертовым сюжетам. А вам интересно, что же все-таки происходит в этом сюжете дальше? То же самое. Ну реально, Чирк уехал, пердеж остался. Опаньки, роботы беснуются, пора их мочить. Ничего, блядь, не напоминает, а? Я охерею. Не, я хуею. 3 раза, сука, раза я вижу этот сюжет. И вы такие, да как же так? Ведь действие происходит после основной кампании, как все эти персонажи... Они реплики. Клоны. А мы клоуны. Это говорит многое о нашем обществе. Это ж так удобно, когда тебе не хочется делать ничего нового, но сюжет просто обязан продолжать историю, в том числе и в очередной раз возрождать Фурункула. Зачем? Да по приколу, посмотреть, как его в этот раз салют с Дрислом или с Подливой. Много подливы. Ну хорошо, вроде как в диалогах проскальзывают фразочки по типу того, что это вирус, иллюзия, и что его на самом деле нет. У Филиппе на самом деле мозга нет. Каким хреном вирус смог создать точные копии своих подручных и разместить их в тех же, сука, местах, где они были? Что это за лень геймдизайнер, который пи***т нас всю игру? Это форма вируса, создание феназепама, диарея самого Филиппе. Почему один из них выглядит как сам Фарк? Вы вообще помните про Шпунтика, его мотивы, зачем ему это все? Почему он живет со Спарком и самое главное, где он спит? С ним на кровати или там, где ему самое место в туалете? Мы о нем не знаем ничего, он просто идет в одну точку, неизвестно зачем, убивает врагов на своем пути, не знамо почему, и болтает направо, налево,
налево и нахуй о том, что он всех победит. Ему вообще на все пофигу. Проще узнать, какого цвета стринги носит Филиппе, чем вновь и вновь копаться в его адских сюжетах, выкованных в дьявольской хуйпечке. Хуета. А какой смысл? Ему было Филиппетово, и мне тоже. Филиппетова. Это как Филиппенко, только Филиппетова. Так может, Филиппе это и есть Гарри Поттер, только уже... Хотя не, он на Хагрида похож. На первого Хагрида. Господи. Рассказать бы вам концовку всего этого бреда, но... Наберитесь терпения. Сейчас давайте перейдем к тому, к чему Филиппе непосредственного отношения не имел, а соответственно испортить не мог. Музыка. Она все та же. Да, все это мы уже слышали 2 раза в 2 разных играх, но в обзоре ко второй части я как-то уж больно резко отшутился на тему позаимствованного саундтрека и перешел дальше. Но все-таки есть в саунде обоих этих игр то, что конкретно меня зацепило и не оставило равнодушным. Это шикарная вокальная композиция при битве с боссами. Far Cry Story она играет только тогда, когда дерешься с линию геймдизайнера, в то время как во второй части на любом боссе, что, конечно, немного принижает его уникальность. Да и вообще тот факт, что ее напрямую выдернули из другой игры, но не суть. Песня просто бомбическая. Гитара нереально задает тон, а под мощный вокал так и хочется всех рубить на части. Все. Что я, интересно, такое должен сказать про графику, учитывая то, что единственное нововведение, которое в ней есть, это линк геймдизайнера, менструальные измерения и попытка Филиппе долбиться вам в глаза. Разберемся по порядку. Те самые новые боссы, которые хуй его бородатый знает, кем являются, но не суть. Черные силуэты с красными вставками. Я не хочу назвать это ленью ни в коем случае. У них есть свои атаки, они не повторяются. Есть прикольный челик с косой и сам шпорк. Но вот... это ж так просто взять и нарисовать полностью черного монстра, да еще никак не объяснить, кто он и что он. Да, Филька? Особенно в ситуации, когда из сраки вон нужно придумать что-то новое для никому не всравшейся компании. Че, зря что ли в эту сраку так много денег пихали? Про менструальную срань даже говорить не хочу. Все в духе Эджи, секс must die. Пояснительная минутка сракообразной. Под термином «эджи» подразумевается что-то до такой степени старающийся быть крутым и мрачным, что ненамеренно переходит в фарс. Красное измерение, кровавый дождь. Думаете, я поясняю локацию? Нет, это я описываю вам мир, когда грянет Спарк 3. И самое финальное нововведение, которым я прям вижу, как гордится этот статный мужчина. Такая гордость берет, аж глаза на потолок лезут. Вот от этого. Я не могу поверить в то, что ни один человек не подошел к этому бородатому инопланетному мужику и не сказал: чувак, ну говно же сделал. Ну хуя вся эта эпилепсия. Ну хуя фильтры, ты мне объясни. Может, тебе одиноко? Может, у тебя проблемы? Так давай о них поговорим. Я помогу тебе. Только не делай, пожалуйста, смузи из остатков моих вытекших глаз. Стоит ли мне вообще открывать рот и говорить, что сами анимации настолько топорные? Того и глядишь, потом... О, все, уже потонули. Ну, что точно не тонет, так это геймплей. Филиппе решил одновременно усидеться на 2 стульях, и скоростной геймплей оставить, и Metal Gear прихуярить. Получилось. Что придумал наш горячий бородомозглый друг? Вручить Фарку блок, работающий по принципу парирования, пустить его бегать по стенкам, отнять у него все шапки и оставить только свои собственные атаки. Ну и наградить шкалой удачливого сукина сына, заполняющуюся от успешных парирований. Уяснили, да? Теперь позвольте мне вам ясно и наглядно объяснить, почему все это не работает. Сама идея поменять концепцию в сторону отражения вражеских атак для совершенно другого персонажа просто отлично. Проблема, как всегда, в реализации. Блок с какого-то желтого хрена станет вас и фиксирует в воздухе. Это же нихуя неудобно. На кой черт я должен застывать в воздухе, когда на меня прыгает враг? На кой хер я вишу в воздухе, когда меня атакуют всяческие лазеры и пули? И на кой сука, я полностью останавливаюсь, когда я должен отражать что-то на ходу, мать твою! Когда я описываю, это звучит еще тупее, чем играется. Так мало того, срака блок вам дается от силы на секунды 2, и вы ни черта его не контролируете. То есть вы застыли в воздухе, нажали блок и ждете, когда на вас приземлится станция. Ну, позже, вы нажали блок преждевременно и не рассчитали время до прибытия станции. Поздравляю, вы либо получили урон, либо хреново ее отразили. И, кстати, про хреново отразили. Недостаточно просто выставить застынь блок.
Филиппе ж мало, когда один хуй из задницы торчит, поэтому есть 3 хуя возможных парирований. Отличный, средний и обосрался. В отличный, поверьте, вы будете попадать нечасто. Либо вы фармите его на простых врагах, либо в точности знаете их паттерны. Однако на деле непосредственно же на уровнях практически невозможно. Поскольку всякие лазеры, ловушки, хуйшки, враги, их атаки постоянно меняются, вы не знаете их тайминги, потому что они не для этого разрабатывались, а для того, чтобы их огненной шапкой запинывали. Вот вам и остается все время посредничку, да обосрался. А если обосрался, то все, минус в вашей шкале семяизвержения. Кстати, о ней. По идее, это такой бонус за хорошие парики. Аж целых 2 бонуса. Половина шкалы. Ха! И вы становитесь неуязвимым, пока она не кончится. Я надеюсь, ты это вырежешь. Свинота. И горжусь этим. Опять это мужик, который хлопает со страшными клыками. Ну не повторяйся хотя бы. Каждый раз я издаю звук, и он идеально под нее подходит. Полная шкала. Да ты просто мастер, держи необъяснимую елдой придавленную суперформу с копьем. Хотите почувствовать себя крутым? А Филиппе хочет почувствовать ваши деньги, у себя промеж булок. Один, сука, удар! И ты снова чмо. А хотя одну секундочку, так ведь вы же и в суперформе, чмо, ведь нихуя ж не поменялось! Ваша сила атаки возросла ровно настолько, насколько Филиппе не похер на эти игры. И даже больше скажу, вы можете легко просрать всю вашу накопленную шкалу, тупо нажав вниз и кнопку блока, что активирует неуязвимость. Ведь какое, сука, совпадение? У Фарка есть атака на кнопку вниз. И потому, комбинируя в бою и блок, и атаку, и кнопку вниз, легко можно ошибиться так же, как Филиппе, когда выбрал профессию, и слить все свои пожитки до нуля в унитаз. А штука-то полезная, уж получше суперголимой формы. Такое ощущение, что она вообще сделана для скипа уровней. Вот только неуязвимость рано или поздно кончится, а ваша скорость нет, ибо уровни-то, сука, те же, блять, самые! Вы осознайте всю трагедию. Чувак делает свою пародию на Соника, обсирается с подливой для макарон, поскольку его чертов персонаж тащится как помойная кляча. И тут он решает переосмыслить геймплей, завязать его на парировании, 3 ударах и... оставить уровни теми же самыми скоростными. Это же, сука, на базовом уровне мозговой деятельности неправильно. Вы несетесь, прыгаете, падаете, ползаете по стенам, а на вас из всех щелей прут эти черти, и вы прыгаете из-за экрана. Как вы думаете, есть ли время у человека стандартного? Время успеть сообразить на их появление, когда Фарк несется по всему уровню. Нет! И эта пи***ебка продолжается всю эту ебаную историю. Филиппе даже не думает забавлять градуса на мазохизма. Он придумывает еще одну вещь прямо из своего воспаленного разума. Как можно еще сильнее поднасрать? Тут ж повсюду, блядь, насрано! Сфера, в которые попадаешь, а ты в них по-любому попадаешь. И начинается... лазеры, фильтры. Аннигиляторная пушка! И последнее нововведение атаки самого Фарка. Знаете, а шапки в Спарке были ничего. Угу. Там было разнообразие. Бесполезное, но было. Можно было выставить 2 шапки, менять их. А тут 3 атаки. 3 атаки. На все ебучее 3-часовое анальное угнетение. Вы можете тыкать вверх, пускать электроволну говну в сторону, а по факту вы затыкиваете всех одной и той же атакой. Снова, и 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 снова, пока ваша кнопка не сварится к хуям от постоянных нажатий. И эти враги, эти боссы, они ж, сука, ну ебанись какие жирные. Серьезно, Филиппе, ты хоть сам-то в это играл? Руками. Ты хоть играл в это самостоятельно? Да не играл ты. Ты определенно не играл. Но ты же сам вручил Фарку всего 3 жалкие атаки, равные укусам комаров. И насколько жирными ты решил сделать своих боссов? Возможно, в твоей голове это представляется как зрелищное сражение с боссами, но... ты придумал целую пачку новых страшных кровавых тварей, но... у них куча атак и паттернов, но... ты вернул в 25-й раз Фриома из мертвых ради босс-битвы с 4 этапами, но...
Ну нельзя делать таких жирных боссов! Ну нельзя! Ну ты же сам сделал главную причину того, почему эта история дерьмо! Ты что, дебил? Мне стыдно это признавать, но получай Spark the Electric Jester 2! Там было 2 атаки, их можно было комбинировать и заряжать, и получать хоть какое-то разнообразие. Ты понимаешь, что наделал, Филиппе? Понимаешь? Благодаря тебе Spark 2 хоть в чем-то хорош! Вот что ты сделал, Филиппе! Вот насколько ты плох! Эти суперсложные боссы с 4 формами Фреона абсолютно неинтересны в плане сражения, слиты в унитаз, ёбаной, затыкивающий всех! Атакой. Я уже старый человек. Мне не под силу так кричать. Скоро мне придется избавиться от криков изо рта, придется кричать из задницы. Дрислом? Ислам! Фарк Стори ужасен! Я никогда не понимал, почему Спарк стольким нравится. Он насквозь стылен, ужасно медленный, влюблен в свою стилистику и, разумеется, совершенно никакой логики. Но теперь я знаю почему. Потому что может быть еще хуже! У вас может быть всего 3 единицы здоровья. Вас засунут в сверхскоростной каток, где вашей задачей станет уклонение от встречных хоккеистов с битами вместо шайбы. Не дай бог вы не перекроете свое причинное место вовремя. С этими словами, на данный момент я заканчиваю серию игр про Спарка. Мне уже тошно не то, что шутить над человеком эти игры создавшим, но и просто признать его имя. Или, упаси боже, ту проклятую шутку. Я понимаю, что, возможно, Филиппе хороший человек. Он делал эти игры от всего сердца, насколько мог, насколько позволяли его волосатые руки. Но не получилось. Ну не фартануло. А моя задача просто поделиться своими эмоциями с вами и раскритиковать его игры. Хотя, возможно, он и не такой плохой человек, как мы о нем думаем. С вами был Сумочкин. Подписывайтесь на нашу группу ВКонтакте. Там мы постим мемы, арты, комиксы, а также время проведения стримов. И помните... Ой, чувак, что ж там произошло? А он ему такой... А он ему такой... Ты ебан, блядь, даже заставки не можешь сделать, ты сука!